Здравствуйте, дорогие подписчики и гости моего канала. Продолжаем дательно-направительный падеж. Барситтык. Если перед названием времени стоит количественное числительное, то речь идет о промежутке времени. Айгуль жеті күнге келді. Айгуль приехала на 7 дней. Здесь стоит количественное число 7, значит речь идет о промежутке времени. Поэтому добавляем дательный падеж. Жеті күнге. Конькиді 1 сағатқа алдым. Коньки брал на час. То же самое, здесь мы показываем промежуток времени, на какой срок. Иногда окончание барситтык мы добавляем, если нам задают вопросы қаншаға, за сколько и қалай, как. Например, үйді қалай алдым? Как ты купил дом? Ипотекаға, если мы купили в ипотеку. Кредитке, если мы купили в кредит. Ақшаға, если мы купили за наличные деньги. Если нам задают вопрос қаншаға, за сколько, то мы должны к ответу добавить окончание дательно-направительного падежа. Например, үйді қаншаға алдың? За сколько купил дом? 20 миллионға, за 20 миллионов. И еще дательно-направительный падеж мы используем, когда спрашиваем разрешение. Например, шығуға бола ма? Можно выйти? Если собеседник нам разрешает, тогда он может сказать «я болады», «да, можно». Кіруге бола ма? Можно войти? Если собеседник нам запрещает, он говорит «жоқ, болмайды». То есть, когда мы спрашиваем разрешение на какое-то действие, мы добавляем окончание барситтык. На этом мы сегодняшний урок завершаем. А в следующий раз у нас будут другие падежи. Поэтому подписывайтесь на канал, ставьте лайки, пишите комментарии и до следующей встречи.